Сегодня хочу показать вам вот такое вот устройство. Это цифровой дисплей, который будет читать емкость аккумулятора. В принципе, можно не только емкость аккумулятора. Также покажу, как буду использовать его я, установку и вообще, что оно из себя представляет. А также это устройство умного дома Tuya. Поехали! Привет всем, вы на канале KitaiQX, у нас очередная посылочка из Китая, и как вы поняли из названия, у нас сегодня устройство умного дома. Да, давно не выходили ролики умного дома, вот, пожалуйста, будем смотреть, причем устройство довольно интересное. Это у нас цифровой экран, измеритель емкости аккумуляторов, в принципе можно любых аккумуляторов, он полностью настраивается. Но в моем случае будет на литий железофосфатный. Так, что у нас по комплектации? У нас сам экран, термодатчик, термопара и USB подключение, USB шнур. Тут буквально он метровый. Вот так вот выглядит сам прибор. Стоимость его в среднем 20-22 доллара. Можно и по акции урвать, и дешевле. Я лично покупал за 18. Теперь давайте немного по техническим характеристикам и что у нас вообще тут есть. Он довольно небольшой, 87 на 50. Вот это вот установочное отверстие вообще 8 на 4,5. У нас тут имеется экран, 3 кнопочки, ну, такое довольно компактное устройство. У нас тут есть USB гнездо для подключения. Также есть контакты для подключения силовых проводов, то есть которые будут измерять у нас амперы, то есть какой ток протекает через устройство. И есть зелененький, это просто для измерения вольтажа. Также у нас тут есть гнездо для термопары, чтобы температуру измерять. И есть гнездо, чтобы подключать внешний, так сказать, отсекатель или выключатель, который тоже будет работать через это устройство. И да, этот выключатель, так сказать, релюшечка, может выключать ваш инвертор, если вы подключите вместо кнопочки, или БМС-ку, то есть любое устройство, которое вам надо отключить, не знаю, по вашему желанию. То есть он будет работать как обычный выключатель, независимый. Через него даже можно будет пропустить 220, допустим, не знаю, может вам надо будет отсекать какие-то розетки. Оно у нас рассчитано на 420 вольт максимум, то есть от 0 до 420, и максимальный ток, в принципе, там можно у продавца выбрать. Мое же устройство на 200 ампер. Мы будем работать сегодня с устройством на 200 ампер, и я вам покажу, как я его буду использовать. Очень интересно. Этот прибор может измерять амперы, вольты, ватты, сколько всего прошло, например, ватт, киловатт в час или ампер в час. Также само мерять температуру свою и температуру внешнего датчика. То есть, ну, например, там встроили вы какой-то прибор. В данном случае у меня будет инвертор. Ну, естественно, что самое интересное, он умеет рисовать графики, можно отслеживать, как что заряжается, как что меняется и как вообще проходит заряд или разряд. Мне потом приедет такой второй экран, и второй экран я буду использовать еще по одному назначению, скажу дальше в видео. А пока не забываем подписаться на канал, поставить лайк, не забывать за колокольчик, также не забываем за спонсорство. Вам не сложно, мне приятно. Продолжаем. А теперь давайте подключим и посмотрим, что у нас тут есть. Встречает вот такое вот окошечко. Тут у нас показывается, что есть два режима работы. Далее мы это разберем. Далее выбираем язык. В принципе, английский, китайский, выбор невелик. Тут устройство проверяет все параметры, что у нас работает, что не работает, чтобы не было никаких ошибок, и загружается. Потом у нас окошечко про подключение, какие частоты, как правильно подключать. Дальше по управлению плюс-минус у нас листает, кнопочка М або ОК, она просто выбирает. И тут у нас указание, что именно 2,4 ГГц должно быть, QR-код, и подключаем. В принципе, все легко и понятно. Далее это мы будем тоже делать, я вам покажу. Вот, у нас тут на плюс-минус переключаются экраны, то есть их тут основных вот таких вот 5, но есть там еще подэкраны в режиме ожидания. Там можно выставлять их, в принципе, вроде бы 4. Далее это мы тоже посмотрим. Тут есть графики, есть с аккумулятором вот такой вот экранчик, без аккумулятора, ну типа батарейка нарисованная, без батареи, и просто вот показатели большими цифрами, может кому надо. Также этот, так сказать, амперметр можно использовать просто как считать емкость, проверять аккумуляторы, кому уже надо. Сам же приборчик в работе потребляет при 12 вольтах, это надо учитывать, 30 мА. При 24 вольтах где-то примерно в 2 раза меньше. То есть само потребление прибора очень маленькое. Также оно может питаться как от USB, так само и от просто вот этих вот проводов, которые подключаются в зеленое гнездо плюс-минус. И надо, чтобы обязательно минус подавался на шину вот эту вот, на шунт, потому что без этого минуса оно не запускается. Если вы
первым вставили USB питание, устройство будет питаться от USB. Если вы первым подключили именно питание через гнездо, не USB-шное вот это на болтиках, то будет питаться с него. То есть USB уже работать, через него работать питание не будет. Это тоже надо учитывать. В моем случае я буду без USB все подключать. И обязательно хочу подчеркнуть, что вот на шунт подключается именно минус. И надо его подключать в разрыв правильно. Тут есть один контакт, где подключается именно батарея, а с другой стороны именно типа как нагрузка, то есть в моем случае инвертор. То есть если вы подключите наоборот, оно работать будет, но когда, например, будет писать, что идет плюс, то есть зарядка, будет идти минус, если вы подключите наоборот. Тут подписано, то есть обязательно подключаем минусовой с батареи до минусового контакта, минусовой от зарядки, ну или от инвертора, от прибора до своего контакта, то есть по-любому. Это очень важно, и ни в коем случае сюда не подключайте плюс, потому что спалите свое устройство. Давайте перейдем к подключению. Вот так вот быстренько вам покажу. В стене сделал отверстие вот такое квадратное. Четенько туда влазит. Подключаю. Как вы видите, тут у меня на видео с USB. Это я для теста специально подключал, смотрел, чтобы оно все работало. Потом USB я отключил. И у меня будет питание просто от вот этих проводов. Получится 4 штуки. Минус в разрыв и плюс-минус для вольтметра. Ну а теперь для чего я его буду использовать? Я его буду использовать для инвертора. Стоит вот такая вот система у меня, киловаттный инвертор. Я хочу, чтобы он показывал мне заряд аккумулятора, так как у меня аккумуляторы литий-железофосфатные на обычных БМС-ках, без Wi-Fi, без ничего. И я решил вот так вот адаптировать их к умному дому Tuya. Получается, я взял минусовой провод, который идет от батареи до инвертора, и подключил его в разрыв в этот экранчик, в этот, так сказать, амперметр. И вот он у меня уже показывает, что идет типа какой-то вольтаж, какой-то ампераж. Экранчик еще не настроенный, поэтому там показания в принципе неправильные. Ну и вот так вот это уже выглядит после того, как я все установил. Красивенько все так стало в стене. Инвертор у меня спрятанный, никто его не видит. Только экранчик. Очень даже удобно, я вам скажу. Конечно, если у вас он далеко, это нежелательно, потому что удлиняете провода, идут потери. И так 12-вольтный, допустим, как у меня инвертор, тут провода прям хорошие надо. Не знаю, минимум по 16 квадратов. По крайней мере, у меня такие стоят. Вот. Если у вас 24-вольтный инвертор, то, конечно, можно немного и поменьше, но смотря, насколько он у вас киловатт. Красиво вот так выглядит. В дальнейшем над этим экраном будет еще один экран, который будет измерять непосредственно амперы, ватты, которые идут у нас с солнечной панели. То есть это у нас чисто измеряется, что приходит на аккумулятор, что уходит с аккумулятора. Как вы видите, сейчас идет минус разряд. Вот. А еще будет то, что идет именно с панелей на инвертор. Прям чистая солнечная энергия, которая заходит в инвертор. Также у меня тут небольшая система АВР, которая управляется умным домом. То есть если мне надо, я себе подал питание, она переключилась на сеть. Если не надо, она работает на инверторе. То есть тоже удобно. Можно настроить, например, по счетчику по нагрузке. Если нагрузка превышает, инвертор раз себе, точнее АВР раз себе и переключила. Если по ваттности все нормально, нету превышения там 900 ватт, допустим, то инвертор себе работает без всяких переключений на нагрузки, которые ему допустимо. Ну а теперь давайте установим приложение Tuya, зайдем в Tuya. Не забываем, вам надо зарегистрироваться. В принципе, регистрация обычная, как во всех приложениях, можно через почту даже зайти. И вот устройство сразу появилось автоматически у меня в программке. Как вы видите, стоит только нажать кнопку «Добавить». Если же такая кнопочка не появилась, сверху есть плюсик, там есть «Добавить устройство», и там оно должно быть. Если же устройство не появляется, вам надо зайти в меню самого прибора, зажать кнопочку ОК, там появится менюшечка и там есть пункт для сброса. Далее мы это будем разбирать. Вообще пункт 14, сразу скажу наперед, если может кому интересно и вам лень смотреть далее. 14 пункт, он сбрасывает Wi-Fi и переподключает устройство. Далее, после того как устройство найдено, вам естественно надо нажать «Добавить», выбрать сеть 2,4 ГГц, это очень важно. У меня для этого дела вообще отдельная сеть в роутере есть, так сказать, для умного дома. Она 2,4 ГГц, специально сделанная для этого дела, и классно все к ней коннектится. Советую тоже вам, если у вас умный дом, если Tuya, Smart, Life, там неважно, какой-то умный дом, покупайте роутеры, у которых есть выделенная отдельная сеть для умного дома. И после подключения у вас там китайские иероглифы, как вы видите, можно его назвать, назначить в комнату. В принципе, если вы смотрите мои видео, вы это все знаете. Выбираем ему название, выбираем комнату и
переходим к настройкам. Вот так вот у нас выглядит сам интерфейс. Тут у нас встречают вольтажи, амперы, ватты. В принципе, все, что на экране мы видим, да. Вольты, амперы, ватты, ампер-часы, время и температуры. У нас тут есть температура процессора самого устройства и температура выносного датчика, вот этот NTC. Я его непосредственно, этот датчик, вывел себе в инвертор, то есть у меня показывается температура, которая сейчас в инверторе внутри. Это, кстати, довольно удобно. Тут мы видим, что можно управлять свечом, но у меня его нету, то есть его можно купить отдельно. Фоточку я вам уже показывал, как он выглядит. Ну, кому надо, в принципе, можно. Ну, вот тут у нас есть, как вы видите, графики различные по ваттам, по амперам, по вольтажу есть графики. И последняя вкладка у нас настройки. Язык дисплея, яркость, потом минимальная яркость в режиме ожидания, время, сколько будет экран светиться, максимальные амперы. Тут тоже есть, можно выставить по вольтажу, по ваттам, тут можно выставить по температуре. Это все для реле, то есть это вы выставляете вот эти все 4 пункта. Это у нас отсечение реле будет. Потом у нас есть 100% заряд батареи, выставляем вольтаж обязательно. И нулевой выставляем вольтаж, только 10,8, что-то тут как-то маловато, надо будет поменять. И есть два режима работы, которые мы с вами тоже будем разбирать. Также можно сбросить настройки, обнулить показания и сделать Wi-Fi reset. Перезагрузить Wi-Fi, сбросить устройство Wi-Fi. И на главной странице у нас еще тут есть заряд батареи в процентах. Но заряд батареи в процентах, тут есть два режима отображения этого заряда. Есть по вольтажу, а есть по амперам. Тут уже вот кому как более удобно. C+, D+, у нас показывает по вольтажу, а C+, D- режим показывает по амперам. То есть один режим показывает именно по вольтажу заряд, один по амперам. Вот по амперам мне нравится больше, потому что по амперам он считает, вы там в настройках самого устройства, далее я вам покажу, задаете максимальные амперы, какие у вас в аккумуляторе, и по ним оно будет считать. Далее это мы посмотрим. Также у нас тут есть, если мы сверху на карандаш нажмем, настройки инвертора, такие базовые, там поделиться устройством, прошивочку проверить, название задать, комнату задать, уведомления по офлайн сети, типа если пропадет вдруг. Тут также самое можно вольтажи задавать, ну и добавить кнопка на главный экран, ну, удалить устройство. В принципе, это базовое, то, что в принципе есть в каждом туевском устройстве, которое вы подключаете до умного дома. Галочку обновлений в принципе можно включить, может когда-то он там придет. По обновлениям, это устройство можно обновлять через компьютер, если найдете прошивку. Я искал, или новых нету, или в принципе их нету, не знаю. Можно, конечно, написать китайцам, спросить, но это не факт, что они есть. Подключаете, зажимаете минус, подключаете по USB, ставите программку, и там в принципе она коннектится к программке до компа, и все обновляется. Там даже инструкция есть, ссылочку прикреплю в описании. Также у нас тут есть сценарии. Давайте разберем немножко по сценариям, посмотрим, что у нас здесь есть. А параметров тут у нас много, как вы видите. Можно и по батарее, и по амперам, и по вольтажу, и по каким-то переменным вон выставлять. Короче, вот я вам пролистываю. Тут можно сценариев задавать прям много. По сбросу даже можно сценарии какие-то задавать. Прям даже по Wi-Fi. Вот, не знаю, с каким это таким чудом вам надо будет делать Wi-Fi сброс через сценарий. Вообще что-то по-китайски написано. Также вольтажи батареи 100% менять. Вот по температурам, по амперам, по вольтажу и по ваттам ще куда не шло. А все остальное, ну, в принципе, по температуре процессора, если вдруг перегрев идет, тоже можно какой-то сценарий сделать. Мне лично интересны такие сценарии, как по превышению, например, если там аккумулятор сел на 30%, там или до 30%, например, отсекать АВР-ку или, не знаю, присылать мне уведомления. Давайте такой сценарий и настроим, связанный с погодой. Мы берем, если погода солнечная, то у нас будет АВР-ка выключаться. То есть при солнечной погоде у нас панельки нормально вырабатывают солнечной энергии. Мы можем спокойно выключить АВР, чтобы инвертор наш питал все устройства, которые в принципе у меня подключены. Это и компьютер там, и свет, и насосы, и в принципе инвертор киловаттник, он так довольно нормальное устройство тянет. И так само можно настроить на пасмурную погоду, добавить сценарий. Если у нас пасмурная погода, мы можем включать АВР-ку, то есть переключать часть техники на обычную сеть. Это, кстати, для моего инвертора это очень важно, потому что он киловаттный, и когда солнца мало, у меня панели на 600 Вт, к нему всего можно подключить, то
желательно переключать, чтобы он не высаживал аккумулятор. Также можно настроить, как я и говорил, по батарее. Если батарея у нас 40%, будет присылаться уведомление, вот как вы видите. Если 40% прописываем, присылать центр сообщения уведомления. Полный день, называем и сохраняем. То есть по сценариям, в принципе, все понятно. Можно любые сценарии с любыми устройствами, не знаю, там, с кондиционерами, с выключателями, с чем угодно себе настраивать. Там, не знаю, там по перегрузу даже можно, чтобы умные выключатели, там, свет, розетки отсекали и все такое. Естественно, это все дело управляется OK Google или там Алексой. То есть, в принципе, вы можете это добавить в Google Home и управлять. Google Home у нас в стране качается только с левых сервисов, официально его в Play Market нету. Так что, не знаю, какой-нибудь сайт в помощь вам для скачки Google Home и управления OK Google. Но управляется, то есть можно команды давать, релешки включать-выключать. Но это, наверное, все, что вы сможете. В принципе, можно спросить, если вы по-английски шарите, спросить, какой там вольтаж или сколько ампер проходит. Возможно, даже ответит. У меня не получалось. Так, с подключением по Wi-Fi и настройки через тую мы разобрались. Но также тут можно использовать его и без какого-либо приложения и туя устройства. Мы можем просто управлять им с кнопок. Кстати, с кнопок у нас тут доступна даже калибровка температуры, вольтажа и ампер. Давайте смотреть. Как я и говорил, плюс-минус у нас переключает экраны. Кнопочка ОК и М. Это у нас меню. И типа ОК, подтверждение. У нас тут 26 пунктов. Давайте пройдемся по каждому поподробнее. Вызывается меню с зажатием кнопки ОК. И переходим. У нас тут первый пункт язык. Мы можем выбрать. То есть то же самое, что мы выбирали с самого начала. Китайский или английский. Второй пункт. У нас тут яркость. То есть это яркость дисплея, когда мы им пользуемся. Ну, я не знаю, я 7 ставлю, потому что девятка, ну, прям очень яркая. Третий пункт. Яркость дисплея, когда мы им не пользуемся. То есть, когда экранчик в режиме ожидания. Следующий пункт — это у нас время, через которое он переходит в режим ожидания. Если вы выставили третий пункт 0, то через 30 секунд, допустим, да, он просто потухнет. Пятый пункт у нас амперы переключателя. Потом следующий пункт у нас температура и калибровка температуры. Потом вольтаж, калибровка. Следующий пункт. Тут можно корректировать мультиметром, меряйте свою батарею и калибруете устройство. Потому что на проводах может быть потеря, возможно, вам надо будет немного подкалибровать. Также самые амперы можем, которые заходят или выходят в данный момент, как вы там мерять будете, в какой момент тоже калибруете, если есть с чем померить. Также есть уведомления по вольтажу и отсекание, вот это вот отсекание вот той вот релюшки, которую мы настраивать могли бы в приложении. Тут тоже это все настраивается, эти все пункты. По ваттам можно отсекать, по вольтажу, по минимальному, максимальному. И по температуре так само можно отсекать релешкой аккумулятор от, например, инвертора, да. Также тут можно точку отсчета сбросить, ну не знаю, надо, не надо. Wi-Fi reset, как я и говорил, 14 пункт для переподключения. 16 пункт это у нас сброс на заводские настройки. 17 пункт это у нас минимальные и максимальные значения, какие оно будет вымеривать. Потом у нас 18 пункт это у нас пищалка, которая вот мы нажимаем кнопочку, она пищит. Также тут можно уведомления ею выставлять. 19 пункт вольтаж батареи заряженный, 13,6 литий железофосфатный. 20 пункт это минимальный вольтаж. Следующий пункт это информационные подсказки. Ну, блин, в принципе, можно оставить, можно выключить, кому как угодно. 22 пункт это у нас сколько у вас емкость в аккумуляторе. C++, D+, это режим, который будет считать все вместе. То есть все, что приходит, уходит, все будет считаться просто как счетчик. C++, D-, D- это типа зарядка плюс, разрядка минус. Ставим 315 ампер, у меня емкость аккумуляторов. Аларм можно настроить там себе, когда до 40 будет доходить, устройство будет пищать, допустим. Ставим 315 ампер и сохраняем. Ну, это у меня такой аккумулятор. Если у вас аккумулятор там на 400 ампер, там на 200 ампер, ставим свое значение. Сохраняем и нажимаем вот тут Yes, типа сбросить. Аккумулятор будет заряжаться до 100%, а потом уже от тех 100% начнется отсчет. Типа вот это время, пока он заряжается, учитываться ничего не будет. Выставили, настроили, ждете пока полностью зарядится, и потом от 100% начнется разряд, отсчет и все такое. Следующий пункт у нас менюшки. Есть тут выключить экран, батарея экран, потом далее покажу, календарь, там время, короче, будет показано, и стандартные, которые там вот я клёцал с самого начала. Короче, разные стили есть. Также у нас тут есть настройка даты и времени. В принципе, она сама настраивается, если вы подключаетесь к Wi-Fi. В этом проблем
у них их нету, то есть настраивать его не надо. 25 пункт у нас прошивочка, версия, модель, все тут указано. В принципе, даже сайт, где ее можно скачать. 26 пункт выход. Вот так вот это сейчас все выглядит. И сейчас я зайду в менюшку, сброшу, настрою все параметры и посмотрим, что это из себя будет представлять. Вот, как вы видите, я сбросил, настроил батарею себе на 315 ампер. Зарядочка у меня, как вы видите, идет, уже до 100 дошла, но все равно идет заряд. Пишет 100%, но заряд еще идет. Вот оно загонит батарею полностью, будет 14,2 вольта на инверторе, и тут тоже 13,6, а будет 14,2. И тогда начнется уже отсчет разряда заряда по 100%. Также можно вот такой вот экранчик выставить, как я и говорил. В 23 пункте вроде вот это там, где 3 вида экрана, вот это вот так вот выглядит батарейка. С часами, с процентами, ну, как честно, по мне не нравится. Вот мне вот этот стандартный больше нравится. Ну и также можно поставить просто дату, время, имеет место быть, так сказать. В 23 пункте это все выбирается. Вот это батареечка, выключить, календарь с часами и дефолт, типа стандартные настройки. Как я и сказал, что режим C++, D+, то есть зарядка плюс, разрядка плюс, это будет считать все общее, то есть неважно, идет потребление или зарядка, оно будет все разом вам кидать и считать, и время будет все разом считаться. Если вы ставите C++ D-, то есть зарядка плюс, разрядка минус, оно будет считать вот как у меня сейчас. Оно загонит батарею на 100 первый раз и потом уже будет отнимать, плюсовать. И вы будете по амперам видеть свой заряд аккумулятора. Как по мне, это более правильно, потому что по вольтажу каждая батарейка от производителей разных себя ведет по-разному. Надо под каждую батарейку настраивать эти вольтажи. Потому что, вот, например, у меня литий-железофосфаты Ева стоят, их тут 3 сборки, и они не просаживаются, ну вообще, можно сказать, у них 13 вольт держится чуть бы не до 30% разряда батареи. И по вольтажу оно у меня постоянно пишет, что аккумулятор там чуть бы не полностью заряженный, а по факту уже ушло, не знаю, процентов 70 батареи. Так что по амперам, как по мне, самое лучшее. И второй такой экранчик у меня будет сверху стоять, который будет просто считать все разом. Вот там будет стоять C++, D+, потому что там не будет, так сказать, разряда, там будет только заряд идти от солнечных панелей. Там у меня будет считаться плюс и плюс. Я буду там видеть, в принципе, просто сколько заходит. И скорее всего там будет стоять экранчик без батарей, а просто по показателям, по большим цифрам. Если кому интересно, какой инвертор, ссылочки будут в описании. Брал тоже на Алиэкспрессе. Если кому-то интересно вообще его характеристики, переходим, смотрим. Инвертор киловаттный, панелей можно на 600 Вт подключить. В данном случае стоит сборка аккумуляторов на 315 ампер 12 вольтных. То есть работает отлично, нареканий к нему нету. Единственный минус, что он без всяких подключений там умного дома и Wi-Fi. То есть это все надо набирать отдельно. Итак, обзор уже затянулся, вроде бы все рассказал, все показал. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, в комментарии заходим, пишем, спрашиваем, на все буду отвечать. Также не забываем подписаться, поделиться этим видео, поставить лайк. Ну и, я же говорю, пишите комментарии, буду на все отвечать. Ну и также не забываем за спонсорство. Было вот такое вот туевское устройство умного дома, довольно интересная штука, можно использовать как просто амперметр для аккумуляторов, чтобы измерять емкость, можно вот так вот, как я, встроить в инвертор, так сказать, да, и измерять, например, батарею постоянно, то есть использовать его в постоянной работе. Благо, вольтаж до 420 вольт позволяет это сделать. То есть 420 вольт и там есть чуть бы не до 1000 ампер они, то есть можно спокойно подключать и не переживать. Ну что ж, вы были на канале Kitai QX, до новых встреч.